Вітаю вас в ефірі проекти ТН від зеркалення у студії Тетяна Райда. 8 вересня у всьому світі відзначили Всесвітній день грамотності. І сьогодні про це будемо говорити із нашими гостями. Я представляю вам Сергія Бойка, фундатора авторської школи. Бойко. Вітаю вас! А також представляю вам Олександра Макогона, директора авторської школи бойко. Доброго дня вам. Доброго дня. пано для України е, наскільки гостро як ви вважаєте, стоїть ця проблема? Ви бачите щодня велику кількість дітей різного віку, е, їхніх батьків також? Приймаєте, можливо, приймаєте від них якісь заяви. Бачите загальний рівень як батьків, так і дітей. Як ви вважаєте? Е, проблема грамотності? Вона в Україні існує чи стоїть вона взагалі? Пане Говоря о, о, будем говорить, скорее всего, о городском населении, проблема грамотности, как умение читать, как умение писать, то это, наверное, не есть проблема. Что касается каких-то, может быть, отдаленных сельских школ или школ, которые находятся где-то в очень отдаленных местах, в горных районах, допустим, или еще где-то, наверное, такая проблема существует. Но, конечно, хотелось бы уточнить, о какой грамотности мы говорим. Грамотность, она грамотности роль, розни. Значит, одно дело уметь читать, а другое дело уметь грамотно писать. Так вот, насчет уметь грамотно писать, тут, конечно, большие вопросы. Потому что сейчас, к сожалению, у нас происходит такая интересная вещь. Крен пошел к изучению украинского языка. А какой это украинский язык, это тоже уже большой вопрос, потому что современные, э, современные э, слова, которые сейчас встречаются, такие как «гликоптер», «милицианты», «поехали на буси», и так дальше, это уже, кажется, уже не украинский язык. Потом, что это можно сделать только с препейдом, очень сложно. Этер, Сейчас будем в Этере. Это уже кажется немножко не украинские слова. С другой стороны, язык развивается, да, что-то с ним происходит, какие-то новые слова. Получается, появляются. в основном развивается за счет того, что идет преемственность из английского языка. И сейчас, к сожалению, еще другой идет клиент. То есть никто не обращает на чистоту русского языка. И поэтому происходит интерференция одного языка в другой язык, а так как это языки очень близкие, очень родственные. А особенно грамотность страдает, письменная грамотность страдает. Ну, я уже не говорю об ударениях и всех прочих делах, Обузная потому речь, что да? это ужас, да. Будем говорить обязательно. Александр, как вы видите эту проблему? Я считаю, что нет проблемы, потому что благодаря Советскому Союзу нам в наследство Украине досталась классная, развитая, отработанная система, и технология подготовки детей, обучения детей с первого, там, даже с первого, там, с трех лет до шикарная совершенно система садиков, в которой нет аналогов в мире. И Американцы приезжают и удивляются, как это у вас у каждого ребенка своя кровать, там, постели, и он ложится спать и так далее. И школа, то есть я считаю, что уровень преподавания в самой там отсталой сельской школе выше, чем в Англии, в государственной школе, потому что мы там были, видели, это был страшный страх. Поэтому есть уже, мы можем говорить сегодня о другом, о уровне этой грамотности, об уровне образованности, это да, он, конечно, к сожалению, падает, и, к сожалению, но нет сегодня проблемы у родителей, куда дать своего ребенка. Насколько я знаю, в Харькове порядка 200 государственных школ, штук 30 частных, специализированные, поют, танцуют, английские, математика, все, что хотите. В а общем... А вообще, как вы считаете, грамотность, она от чего зависит? Это что-то генетическое? Это зависит от каких-то ценностей, которые привели в семье? Это, это первый учитель или первая учительница русского или украинского языка? Что здесь ключевое? Да. Я могу по этому поводу ответить. Во-первых, надо не забывать и не сбрасывать со счетов такое понятие, как дислексия. 20% людей на планете это дислектики. Это люди, которые. 20%? 20% это очень много. Они скрытые дислектики. Есть дислексия, которая явная, очень серьезная, которая уже имеет формы болезни. Это дети, которые начинают путать буквы. Они путают местами. Это дети, которые не дочитывают какую-то букву. Это дети, которые видят как-то в зеркальном отображении все это дело. Это вот признаки этого. Это, это, никто это каждый это, пятый. Это очень много. Это очень много. Но благодаря труду, благодаря тренингу, это все дело может выровняться. У некоторых это занимает огромное количество времени, особенно у мальчиков. Мальчики mm -hmm. страдают больше. Но тем не менее именно упражнение, труд постоянный, это все, вопрос это все решает. И так что говорить о том, что допустим кто-то, э, вот он не способен к языкам, это чушь полная. Если человек говорит на родном языке, на родном языке, нормально, нормально читает, воспринимает, он обязательно может. Взять иностранный язык. Это 100%. Только это достаточно... Для кого-то это просто, а для кого-то это очень сложно. Ну, иностранный мы сейчас не берем. Да. Хотя я понимаю вашу любовь к этой теме. Нет, так это да. все равно, Но хоть сейчас, иностранный, хоть русский. Сейчас речь стоит. о том, чтобы мы могли, да, чтобы мы да. могли вот. хотя бы на одном хотя бы на каком-то родном. Да, я считаю, что, ну, я, я, мы все вот учителя, мы считаем, что научить можно любого ребенка, да. Единственное, что вот с этим ребенком мы стартуем отсюда, с этим отсюда, но количество переходит в качество всегда. Это точно. И... научить можно любого. Не способен Даже... грамотно писать, и все, ну, и точка. Просто Они... надо работать. Надо просто больше работать, больше его заставлять, больше его приучать к этой работе, и все. Это что же работа. То есть я вообще расцениваю Образование, там руки в школе, как тренажеры в тренажерном зале. Каждый урок он развивает какое-то количество мозгов, так или иначе. А в сумме, в совокупности получается образованный, грамотный, интеллигентный, воспитанный человек, который бы хотелось бы, чтобы он ходил по улицам нашего города, и нам было не страшно там с детьми гулять. А что, да, что касается устной речи, вот как, как дети сегодняшние, да и взрослые говорят, вот как вы это оцениваете, сегодняшний уровень? Говорят а, ну, мало, вот. говорят плохо. Говорят, мало и плохо. То есть, к сожалению, и перерождаемся в эту замечательную элочку, людоедочку и нечто подобное. Почему? Потому что очень много проводим за компьютером, где проще фою написать 4 и там и букву Ю поставить. И, букву U поставить, и угу. зачем утруждать себя? Естественно, если я вот здесь сокращаю, то и в голове я тоже сокращаю. И... Ну, все равно же общаемся с там, с родственниками, с друзьями. Значит, Зовем кого-то на кофе, общение, да, да нужно же говорить. Сама система, к сожалению, на сегодняшний день оценивание детей, вот этот переход на вот это замечательное тестирование, есть во всем плюсы и свои минусы. Они есть. там не говорят, они Мы там перестали говорить, да, мы перестали говорить. И, и в институте, что самое печальное, сегодня уже короткая юбка и подушка под животом не решит проблему создачи экзамена и вот этот замечательный сюжет из любимого фильма про шурика приключения шурика помните там при нем задача и, и бритва включенная там mm -hmm. все уже это все уходит не быть ее потому что с другой ну, стороны нельзя произвести впечатление на преподавателя красноречием своим? — ну к сожалению да все экзамены даже устно они письменными стали даже на филфаке они все там mm -hmm. стали писать писать и писать еще. мы боремся извините коррупция тем самым, но ушли от вот живого общения с... Теряем устную речь, да, да? К сожалению. Или нет? И еще есть такое. Огромный видеоряд, то есть видеоизображение. Так как есть компьютер, так как есть э, видео, телевидение, все. Дети смотрят мультики, и они видят видеоряд. Обратите внимание, в, в, Том и Джерри, допустим, или же в таком сериале, как «Ну, погоди», вообще нету диалога. А вообще нету, да. Вы поняли, да? Что эмоционально ребенок смотрит. Все. Ни один раб, э, родитель, ну, я не говорю, ни один, э, очень мало родителей. А ну-ка, что ты там? Расскажи, что делал зайчик, что делал волк. Очень мало вступают родители в диалог со своим ребенком. Если этого не делать, ребенок будет не мой. То есть вопрос не в том, что мультики вредные, а в том, что нужно иначе с ними Абсолютно. обращаться Абсолютно. Да? каждым, э, каждая вещь, как было сказано, mm -hmm. имеет свое за или имеет свое против. Даже если этот мультик без я будем говорить бездиаложный, угу. то все равно тут надо с ребенком общаться по этому поводу, спрашивать, что он видел, как он чувствует и все прочее. Если это делать, то у ребенка будет нормальная речь. Но если говорить о мультфильмах, моя любимая тема: я за фильтрацию мультфильмов, я конечно. за русские мультфильмы, за советские мультфильмы. Потому что первое, то, что сказал Сергей Владимирович, это, конечно, они не учат разговаривать вовсе, а другое, они. Вообще ничему не учат, а это способ продажи куска пластмассы за огромные деньги. Потому что если мы сегодня с вами зайдем в Антошку, то три этажа там посвящены героям. любую детскую мы зайдем и увидим там ящики с игрушками. Увидим три этажа героям мультфильмов, которые смотрят наши дети. И там настолько правильные ребята сидят, создавая эти мультфильмы, что один раз посмотрев мультфильм, ребенок уже придет в магазин и скажет, хочу вот это, хочу вот этого героя. Я же не говорю про кровь, про насилие, про раннее половое воспитание, которое возникает в этих мультфильмах. Давайте ближе к языку. Если мы говорим уже о таких детях, которые еще в игрушки играют, когда им нужно начинать учиться читать, узнавать буквы. есть же масса методик, когда всякие всякие там зайцевые и доманы, которые Масса. Которые учат, да, видят слово целиком. В три года уже человек должен уметь читать. Да, как нет, вы относитесь ну, к этому? Первое. Всему? Вот отношение наше. Мы, мы хорошо об этом знаем про той простой причине, что школа бойка, она берет детей, начиная там с месяца и выпускает в 17 лет, поэтому мы можем отследить ребенка. Вот едем по городу, сплошные развивающие центры, детские. Что, не надо ничего развивать, говорим мы. Вот здесь ребенок должен играться, здесь учиться, здесь жениться, потому что когда ребенок сегодня приходит в школу и все знает, первая проблема ему становится неинтересно. Все, что говорит учитель, он уже знает. Никто под конкретного ребенка не есть Это программу... правда, это не ленивые родители, так оправдываются? Нет. нет. Ну потому что можно сказать, ну ему будет в школе скучно, я не буду заниматься с ним нет, чтением, нет, там. Ему... Буквами. Нет, его, понимаете, ребенок. Мы говорим, безусловно. есть период. Фундамент, а есть дом. Фундамент в нашем понимании – это память, логика, мышление, моторика, мотивация, а дом – это умение читать, считать и писать. Так вот, можно в цирке собаку или слона научить считать, но при этом это знания, которые вот так пальцем, и они рассыпаются, как карточный домик. Поэтому дайте нам ребенка с фундаментом, говорим мы, а мы уже научим навыкам его. Вот это навыки, а вот это база. И не путать надо, наверное, не надо их эти путать, вещи, Да, да потому да, что сегодня, эти аж, сегодня, слава богу, в обществе стало модно гордиться не машиной, а достоинствами собственного ребенка, угу. достижениями. И вот классический пример, когда две мамы встречаются, трехлетних детей, говорят, твой что, мой до миллиона считает. И вторая тут же, дай мне телефон преподавателя, чтобы мой же в три года считал до миллиона. Тоже до миллиона. Так а когда нужно учиться читать? Ну вот в принципе, когда у ребенка постепенно, я даже не знаю, когда 4, 5. То есть когда идет общение опять-таки с ребенком, идут по улице папа с мамой. Вот увидели большую красивую надпись. Вот первая буковка, вторая буковка, что буква М, там, там, там буковка П. Надо делать звуковой, конечно, анализ тут не буквенный. Вот постепенно, постепенно, вот это, чтобы ребенку было это интересно. Поначалу. К школе должен уметь читать или нет? Если он будет уметь читать, это будет хорошо. Но только его нужно, ну как говорится, заставлять читать. Но опять-таки, чтобы посильно это было, чтобы не читать какие-то достаточно скучные рассказы, там, ну, будем говорить, даже того же Житкова, который не годится для детей. А вот маленькие рассказы, вот начиная с Носова там, потихонечку читать, чтобы ему было понятно, чтобы лексика была понятная. А где вот этот момент от того, что нужно складывать эти буквы, которые рассыпаются да, в глазах у маленького человека, он не понимает, как их собрать, они, ну, они не складываются в слова, до того, что ему хочется узнать, что будет дальше в этом рассказе, да, когда он не может остановиться, и заставляют свет выключать вечером родители. Ну, Мы Хватит говорим читать. у ребенка, спрашивайте, смотрите на него, и он вам сам об этом расскажет и подскажет.